так это будет. Вот так это будет. Сейчас мы раздуем пламя. Костерчик раздуем мы сейчас. Это я один есть, а я есть один,
Так. Сейчас мы достанем шаричек здесь. Интересно, такой весовый шарик. А он что делает, весовый шарик? Так, один шарик. А где второй наушник? Оба упали что-то. Звук упал. Это плохо. Так, а хочу достать. Это хорошо. Есть, достал шарик и поставил его. И поставил его. Такой звучок.
я сейчас еще и видео запишу. И детям отправлю. О, работает. Стоп. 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 Пошло видео. Так, около костра сидим. Немножко потух костер мой. Но я его немножко распаливаю. Трансовое состояние. Около костра сидим, немножко потух костер мой. Но я его немножко распаливаю. Трансовое состояние.
Подходите, подходите. Что вы ходите все вокруг да около? На огонек заходите. С нами посидите. Заходите, заходите. Мимо не проходите. Заходите к нам на огонек. Мы сейчас за городом, рядышком с лесом, с глубоким прудом, с речкой Окой недалеко. Вдалеке тут Серпухов горит, горят огни окон и этих дорог, освещаемых Серпухова. И здесь тишина и покой. Выехал с домиком на колесах, немножко пошаманить с бубном, с варганами около костра. Здесь настоящая магия. Так что присоединяйтесь к моим энергиям. Сейчас будет такой немножко быстрый, такой такой темп. Я считаю, что это наполнение энергиями. То есть это подходит наполнение энергии, измененное состояние, да, и брать энергию отовсюду, с окружающей среды, от матушки Земли, от эфира, от воздуха, от пространства, от красоты вокруг, от тишины, от неба, от космоса, от Создателя, от Творца, который нас всех создал. Ну давайте приступим к такому прекрасному моменту. Фантом называется варган. Небольшой так вот выглядит фантом. Вставляется сюда подшипник, утяжеляется. Но выдает вибрации молодость. Вот я сейчас чувствую молодость, быстроту. Самую настоящую молодость. Энергия молодости сейчас идет. Будет идти к вам через вибрации, через звук. Представляйте себя молодым, когда вы были совсем молодые лет. 16-17, полны сил, энергии. Бегаете по улицам, бегаете учиться, студенческие годы, сессии, сдача экзаменов, встречи. Вы живете счастливо, первая любовь, вы хорошо высыпаетесь, у вас крепкий сон, вы спите после встречи, после первого поцелуя, дома, счастливы, до максимальных вибраций.
да, то есть вы чувствуете счастье, вы сейчас окрылены, вот, вы ощущаете полет, вы счастливы. Вот давайте в это состояние сейчас опять окунемся, глубоко окунемся. Вспоминаем другие состояния, когда мы были счастливы, другие моменты, другие мгновения. Вспоминаем, их было множество. Мы юны, у нас очень много энергии. Кто-то, возможно, уже доучивается, заканчивает студенческие годы. Кто-то, возможно, уже из армии пришел. Вспоминаем приятные моменты из жизни. Аккумулируем на нем внимание. На этих моментах аккумулируем все свое внимание, все ощущения, эмоции, чакры. Настраиваем на позитив, на счастье. Вспоминаем счастливые моменты и под звук вибраций, под звук органа слушаем и чувствуем. И еще раз как бы просматриваем как фильм, как замедленный фильм.
Заходите, заходите. Мимо не проходите. Заходите к нам на огонек. Мы сейчас за городом. Рядышком с лесом. С глубоким прудом. С речкой Окой. Недалеко. Вдалеке тут Серпухов горит. Заходите, заходите.